от Матфея 16, 24 стиха по 27. 24 по 27 стихи. Вы знаете, я проснулся сегодня утром, и когда вы знаете, я проснулся так, и я слышал, что я говорил эти слова. Не просто говорил, я проснулся от того, что я читал и проповедую эту проповедь на этой теме, прямо во сне. Я говорю, и я слушаю сам себе, и говорил это. И когда я проснулся, я понял. Когда Бог так мне говорит, и я проснулся, я видел, что я говорю эти стихи, эти слова. И я понял, что Бог хочет, очень хочет кому-то особым образом донести эти слова. Поэтому Бог так делал. Слушайте внимательно. Слушайте эту проповедь очень внимательно. Если Бог так дает проповедь сверхъестественно, значит, Он очень хочет кому-то что-то сказать. Поэтому, если вы в этом зале сегодня, слушайте внимательно, хорошо? 24 стиха. Тогда Иисус сказал ученикам своим: если кто хочет идти за мною, отвергни себя и возьми крест свой и следуй за мной. Отвергни себя и возьми крест свой и следуй за мной. 25 стих. Ибо кто хочет душу свою сберечь, именно этот стих я поймал себе, что я говорил, когда я стал. Ибо кто хочет свою жизнь или душу сберечь, тот потеряет ее. А кто потеряет душу или жизнь свою ради меня, тот обретет ее. И 26 стих. Какая польза человеку, если он приобретет весь мир, а душе своей повредит? Или какой выкуп даст человек за душу свою? 27 стих. Ибо придет Сын Человеческий во славе Отца Своего с ангелами Своими, и тогда воздаст каждому по делам его. Братья и сестры, Иисус говорит, кто из вас знает, что Иисус пришел в мир, чтобы спасти этот мир? Кто в курсе? Now, этот Иисус, который пришел, чтобы спасти мир, говорит нам такие слова. Кто хочет идти за мною к спасению, кто хочет или желает идти за мною в вечную жизнь, Царство Небесное, любой, кто захочет идти за мной и наследовать Царство Небесное, что он должен делать? Написано, он должен отвергнуть себя, взять свой крест и следовать за мной, за Иисусом. Иисус говорит, если кто хочет, есть небо, есть рай. Конечно, Бог никого не гонит и не тяжет никого в рай. Каждый делает свой сознательный выбор. Идти в рай мне или идти в ад, не дай Бог. И, конечно, Он разъясняет нам и говорит нам, где рай, где ад, и какая разница между ними. И Бог говорит, если кто хочет идти за мною, следуй за мной. Кто хочет следовать за мною, пускай отвергнут себя и возьмет свой крест. Братья и сестры, если кто хочет идти за мной, это значит, Иисус ведет. Ведет ли тебя Иисус по жизни? Вера в Иисуса заключается не просто в том, чтобы верить в душе. Вера в Иисуса заключается в том, чтобы следовать за Ним. Что значит следовать за Ним? Это значит подражать Его. Он идет впереди, мы следуем за Ним. То есть следовать за Ним. И если Он идет впереди, мы идем за Ним, значит если мы идем за Ним, значит Он идет к какой-то цели.
Jest medium za nim, medium kuda тоже же самую цель, которую он идет, потому что мы следуем за ним. Иисус ведет нас только к жизни. Иисус ведет нас только к благе. Дорогой брат и сестра, слушайте меня. Я не верю, что ты можешь, Иисус приходит в жизнь человека, чтобы ему стало хуже. Не бывает. Не важно, насколько тебе было хорошо раньше в миру, когда Иисус придет, тебя станет еще лучше. Не бывает так, чтобы Иисус принес именно гуру и невезение в твою жизнь. Да? Ты скажешь, почему тогда после того, как я пришел к Богу, все стало идти против меня? Но зато ты будешь знать внутри, что тебя стало лучше. Это дьявол начал атаковать тебя, чтобы ты видел сложности и перестал следовать за Иисусом. И поэтому, если ты хочешь служить Господу, будут гонения, но не со стороны Бога. Бог тебя никого не гонит. Бог ведет. Царство Небесное. Это дьявол теперь гонит. Ты слушаешь меня? Но внутри, какое бы у тебя не было гонение, слушайте, братья и сестры, были страшные гонения на первых христиан. Апостола Павла, на Иоанна и так далее, на Петра. Но даже когда они сидели за веру, даже когда они шли на смерть за веру, которая сохранилась до нас, вы знаете, что они делали? Они торжествовали. Даже тогда им было лучше, чем просто так жить в миру. Даже перед казнью им все равно было лучше с Иисусом, чем без Него. Потому что жизнь, которую Иисус приносит, это не просто внешнее проявление или внешнее проявление, это внутреннее содержание Иисуса. Это качество внутреннего человека. Вот что, откуда начинается жизнь с Иисусом. Когда ты живешь с Иисусом, ты действительно следуешь за Ним. Как следовать за Иисусом? Я слушаю Его голос. Он говорит, мои овцы слушают мой голос и следуют за мной, и идут за мной. Мы слушаем Его голос, мы слушаем Библию, слушаем, что Он говорит нам, и живем таким образом, как Он учит и ведет нас. Правильно? И почему Иисус же говорит, если ты хочешь следовать за мною, идти за мною, пускай отвергает себя и возьмет свой крест. Братья и сестры, очень просто. Слушай, единственное, что может больше всего тебе мешать, следовать за Иисусом успешно, это своего «я». Только ты можешь принять решение, следовать за Иисусом или нет. Это своего «я». Знаете, как иногда нам нравится быть господином своей жизни. Я говорю, я правлю свою жизнь. Я есть господин своей жизни. Я есть все то, что я хочу, я делаю. И, конечно, это правда. Потому что Бог дал человеку свободную волю. Бог дал каждому человеку свободного выбора. Бог не создал нас роботом. Кто-то говорил, если Бог хочет, чтобы мои дети пришли к Богу, или мои родственники пришли к Богу, пускай, или он хочет, чтобы весь мир пришли к Богу, пускай он просто скажет весь мир, он же Бог, пускай он приказывает весь мир идти к Богу. Он Бог, он не коммунист. В том-то и разница между Богом и человеком, и садистом. Потому что человек, садист, жестокий человек составляет человека что-то делать. Он гонит его, составляет его, он бьет его. Но Бог есть любовь. И благодаря тому, что Он есть любовь, Его любовь не позволяет Ему кого-то составлять. Он тебе показывает, Он разрешает тебе, чтобы ты мог делать правильный выбор и все. Поэтому Иисус говорит, если ты хочешь, чтобы я стал господином твоей жизни, тебе необходимо отступить мне место господства твоей жизни. Потому что до того, как Иисус пришел, мы были господином все. Ну, над собой. Я хотел курить, я курил. Я хотел пить, я пил. Я не хочу пить, я не хочу пить. Даже иногда, когда мы даже не хотим, мы уже не можем сказать нет. Потому что наша плоть уже говорит, что все равно, давай. Вот. И, короче,
и мы были господином. То, что я хочу делать, я делаю. Я хочу жить так, как я принимал решение, я живу. Но Бог говорит, Иисус говорит, если ты хочешь следовать за мной, тогда ты не господин твоей жизни больше. Я теперь стану господином твоей жизни. Ты уступить Богу сознательно место выбора, место решения в твоей жизни, пользу Богу, не пользу себе. То я сам пришел к Богу и говорю, Господь, я знаю, что ты мой создатель. И это не должно быть тяжело для никого. Принять, уступить место Иисусу не должно быть тяжело. Отвергать себе, потому что я понимаю, что без него я вообще ничего не могу делать. Он создал меня. Без него я вообще... Если он мне не даст жизнь, я не могу жить. Если он мне не даст здоровье, я не могу ходить или работать. Если он мне не даст силу, я вообще не могу двигаться. Поэтому это глупо, абсолютно глупо. Говорит Богу нет. Абсолютно глупо отказаться от господства Иисуса, потому что вообще вся твоя жизнь от него зависит. Но это вообще, примитивно, но это элементарная истина. Правильно? Это абсолютно элементарно. Что если Бог не даст тебе, ты ни шаг не сделаешь. Мы все ходим под Богом. Скажи соседу, и ты ходишь под Богом, между прочим. Мы все ходим под Богом. Мы все ходим под Богом. Аминь. Мы все ходим под Богом. То есть, поэтому, когда Иисус говорит нам, Он говорит, hello, дорогой, слушай, если ты уже пришел, ты уже осознал и додумался до того, чтобы принять своего Спасителя в твою жизнь, чтобы Он стал господином твоей жизни, тогда уступи своего «я». Отвергни себя, своего «я», своего права принимать все решение. Не, я уступлю. Теперь Иисус, ты господин, куда ты меня поведешь, туда я иду. Что ты мне скажешь, то и делаю. Но, слушай, это не обозначает, что ты становишься монашкой или, вообще, человек вчерашнего дня. Есть некоторые люди, потому что они служат Богу, они говорят, я не выхожу на улицу, я не одеваю костюм, я даже не принимаю душ, пока Бог не скажет. Это ерунда. Это то, что решение принять Иисуса Господом, и чтобы Он стал господином твоей жизни, просто обозначает, что ты живешь свою жизнь, но то, если Бог скажет тебе что-то делать, ты это делаешь. Если Бог тебе скажет что-то не делать, ты это не делаешь. Если вдруг Бог скажет, говорит, что стань, ты станешь. Но ты живешь свою обыкновенную жизнь. Ты учишься, ты работаешь, ты рожаешь детей, ты выходишь замуж, ты женишься. Он говорит, почему тогда у вас нет любовника? Почему вы не меняете жены и супруг? Очень просто. Потому что Бог теперь уже стал господином нашей жизни. Бог показывает нам. Он не запрещает нам. Он говорит, ты можешь это делать, пожалуйста, ты свободен. Но посмотри последствия. Это нехорошо. Но потому что я уже уступил ему, он господином моей жизни. Я ему уступил место моей жизни. И когда я читал в Библии, что это нельзя делать, я не то, что не спорю с ним. Я, наоборот, я радуюсь. Почему? Потому что я знаю, если он это скажет, он в моем интересе это говорит. Это значит, это хорошо для меня. То есть я не то, что не стану, он мой господин. Даже если это не в моем интересе. Но потому что он мой господин, создатель, я уже дал ему слово. Я отвергаю себе пользу него. Это то, что он мне скажет, я радостно слушался ему. Что значит отвергать себя и следовать за ним? То есть я делаю то, что угодно ему, иду туда, куда он меня ведет. Вы слушаете меня, да? Но это не самое главное, то, что я хочу вам сказать сегодня. 25 стих, посмотрите. Я проповедую, между прочим, сегодня на такой теме. Тема такая. То, что ты не хочешь отдать Богу, ты потеряешь. Вы можете это написать, если вы пишете конспект. То, что ты не хочешь отдать Богу, ты теряешь.
Посмотрите 25 стих. Ибо то хочет свою жизнь сберечь, тот потеряет ее. Давайте остановимся на этом. То, кто хочет, допустим, очень часто, допустим, когда я был молодым, мне было 18 лет, я знал, что есть Бог. И я знал, что однажды я все равно приду к Богу. Я думал, знаете, я приду к Богу, когда мне будет 45 или 50 лет. Мы можем 60. Когда я уже нагуляюсь, и когда вообще мне уже надо есть, когда я уже все возьму, все грехи, которые есть в мире, ну, вообще все то, что мне хочет делать. Когда я уже сделал все, напоследок. Приду к Богу, говорю, Господь, тебе я каюсь. Как будто Бог он дурак. Нет, Бог не дурак, абсолютно нет. Он не глупец. Он все понимает. Я так хотел жить. И слушайте, есть многие, которые именно вот так сейчас относятся к Богу. Ты говоришь им, приди к Богу, отдай свою жизнь Богу. Они говорят, я хочу распоряжаться свою жизнь. Хочу гулять. Хочу пить. Все то, что я хочу делать, я свободный человек. Я хочу жить. Я хочу наслаждаться жизнью. Слушай, они боятся или не хотят отдать Богу свою жизнь. И люди, которые Библия говорит, если кто не хочет отдать Богу, Иисусу свою жизнь, то как там написано, то хочет сберечь сам свою душу, свою жизнь без Бога, то не готов отдать свою жизнь Богу, слушайте внимательно, тот теряет. А тот, который готов отдать, просто отдать, терять свою жизнь, и отдать свою жизнь полностью, тот приобретает по-настоящему жизнь. Слушайте, если честно, когда я пришел к Богу, я никогда не догадывался, что так сладко жить с Богом. Серьезно, вообще ни понятия не имел. Я просто это сделал, потому что я знал, что уже больше некуда, короче, надо это делать. Оказывается, я думал, видите, это интересный факт. Я жил дискотечной жизнью, когда я был молодым парнем. И я думал, вы знаете, там есть жизнь. So есть здесь, на Западе, вы знаете, ночной клуб, это действительно другая жизнь. Это только что здесь начинает развиваться сейчас. А там очень развито. И я жил в таких ночных клубах, ночной жизни. И я думал, и все люди в этом мире думают, что это жизнь там. Бильярд, казино, деньги. И я думал, что это есть настоящая жизнь. И когда поэтому я боялся прийти к Богу. Я думаю, если я приду к Богу, я теряю все это. Я теряю наслаждение. Я теряю жизнь вообще. Я теряю вообще радость какую-то. Я теряю вообще шоу, кайф. Ну, что это? Ну, я не готов все это терять. Ну, я не хочу. Я попозже приду. Оказывается, слушай, тот, кто хочет сберечь, я хотел все это сберечь. Я хотел все это сохранить. Я думал, это все есть жизнь. Но я хочу это все сохранить. Я не хочу это терять. Оказывается, что то, что человек хочет хранить себе, сохранить без Бога, от Бога, это оказывается, хочешь, не хочешь, тебе все равно придется потерять его. Хочешь, не хочешь. Тот, который хочет себя сохранить жизнь, это именно они теряют ее. А тот, который говорит, все, я даю все Богу. Если Богу угодно, он хочет, чтобы я так жил, я буду так жить. Оказывается, Бог имеет тысячи путей и способов, как подарить этому, который отдал Богу жизнь свою, 1000 раз лучшую жизнь, чем то, что он потерял, то, что он отдал Богу. Слушай, ну так весело жить с Богом. Я не ожидал. Серьезно, я думал, что не будет тяжело с Богом, но я потерплю. Оказывается, что, слушайте, я так думал. Я думал, что прийти к Богу, это значит больше не танцевать, дискотека. Оказывается, можно танцевать. А я думал, что это какой-то примитивный, у нас есть представление о Боге. Мы думаем, что Бог, он такой забитый, верующий, такие вообще.
Nu, Ludi is 15 tama veka. Ne, prasnis darago, da vom se ditaka. Me Ludi budu sheva veka. Yes, it is night. Hallelujah. Это думал, допустим, этот парень, почему я спросил у него, ты не боялся бросить колодца? Потому что ребята боятся бросить колодца. Наркоманы. Один наркоман мне говорит, я делал передачу по телевизору, и после передачи мне звонили. Говорили, эй, проповедник. Слушай, он говорит, я знал, что колодца плохо. Я уже не могу ходить. Гангрен у меня есть. Но я зато получал кайф. Он говорит, если я приду к Богу, вообще у меня гангрены будут, болезни будут, и вообще никакого кайфа не будет. Вообще, что мне твой Бог даст? Если я приду к Богу, я вообще не буду никто. Я говорю, слушай, я тоже так думал. Вы понимаете, да? Слушай, они, которые... Послушайте, что это парень говорил, бывший наркоман. Он говорил, он, наверное, думал, что раньше у него тоже не будет больше кайфа в жизни. Он думал, если я приду к Богу, никакого кайфа у Бога нет. Оказывается, что кайф, который у Бога есть, намного круче, чем то, что в миру, в наркотиках. Ну, так и получается. Так тоже для меня и получилось. Серьезно, я не ожидал. Такая, ну, слушай, высший класс кайф в Боге. Слушай, это серьезно-то? Потому, люди, опытные наркоманы, если кто-то есть, кто колется 10 лет или больше, есть, да? Опытные наркоманы, они скажут, слушайте, все то, что тебе дает кайф, это только первые 5 лет, ну, первые 2-3 года. Но после 5 лет, после 10 лет вообще никакого кайфа уже вообще нет. Вы слушаете меня? Вообще никакого кайфа уже нет никуда. Потому что они хотели, но они продолжают по инстинкту колоться. Но потому что если они хотели сохранить кайф в жизни, они там уничтожают себя и потеряют эту жизнь. Это кайф. Но тот, который говорит, я даю кайф Богу, я даю наркотики Богу, я даю себя Богу, я иду все равно Богу. Бог ему предлагает 10 раз больше удовлетворения и кайфа у Бога. Он думает, что он потерял все. Но Бог ему дал без наркотиков, освобождает его, исцеляет его здоровье и дал ему больше жизнерадостность, чем то, что у него было даже тогда, когда у него был катакар. Вот что значит, если человек готов потерять свою жизнь, то он приобретает. А если человек хочет сохранить свою жизнь, то он вообще его потеряет. Слушайте, братья и сестры, слушайте меня сюда. Все, слушайте меня, напишите это, если вы можете. Все, что ты не сможешь отдать Богу, тебе придется рано или поздно потерять. Все то, что ты хочешь сберечь себе от Бога, говоришь, что это мое. Но Бог не трогает это. Если ты не отдашь Богу все равно, рано или поздно тебе придется потерять. Слушай, даже если ты не потеряешь их физически, Библия говорит, мы, голи, зародились в этот мир, и голи уйдем. Если ты говоришь, что все у меня это есть, однажды тебя похоронят там, вообще без гроша, без копейки, ну без одного этого, ну это, гривны. Даже одно единственное не будет. Увы. Что поделаешь? Потерял. Это вообще самое страшное потеря. Вообще. А потом то, что ты оставил, ты не знаешь, кто распоряжает. И как? На тебе его. А если бы ты отдал Богу, он бы тебе отдал настоящую жизнь здесь на земле, и там еще лучшую жизнь. Это примитивно. Думать, что ты можешь обойтись без Бога. Ну, вообще абсолютно примитивно. Поэтому написано, все то, что ты жаждешь от Бога, то есть такие люди, которые жадные. Они жадные даже не только к жене, оказывается. Они, которые жадные не только к жене и к детям. Некоторые, они такие жадные, что даже до Бога жадные. На Бога жадные. Они переживают, как это я дам.
Jetvowanie. Bogu. Ну, столько пожертвований кому? Это через него куда пойдет. Слушай, вообще Бог может перекрыть тебя кислород однажды. Но он это не делает. Тебе повезло, что такой Бог. Если бы я был Богом, ой-ой-ой. Представляешь, где бы ты был сейчас? Или если бы ты был Богом, ой-ой-ой. Страшное дело. Короче. 25 стих. Извините меня, я сегодня расслабился чуть-чуть. Вы знаете, сегодня радостный день, свадьба все-таки. Хороший. 25 стих. Ибо кто хочет душу свою, то есть душу это как жизнь. Жизнь свою сберешь, тот потеряет ее. Тот потеряет ее. Тот потеряет ее. Знаете, кто когда-нибудь пришел к Богу, ты говоришь, я пришел к Богу, я больше не пью, я больше не курю. Давай я попробую. Буду ходить в церковь, все равно пить и так далее. И он говорит, я хочу быть веселее, я хочу, веселиться жизнью. Как только что вы начинаете делать то, от чего Бог освободил вас, то, что дало вам раньше веселье, удовлетворение, удовольствие, начинает приносить вам горечь. Кто это пробовал, кто это знает, убедился в этом. Как только ты говоришь, не, я тут пойду сделаю то, что я делал раньше, было хорошо. Ты хотел жизнь, ты хотел приобрести веселье. Ты должен обнаружить, что наоборот, я потерял ее. Но когда я был у Бога, именно тогда у меня было веселье. Потому что, слушай, это принцип Божий. Ни я, ни ты не можем избежать этого принципа. Запомните это. Все, что человек не готов отдать Богу сам, рано или поздно ему придется потерять ее. Не Бог соберет, дьявол соберет. Но тот, который готов отдать себя Богу, тот, Библия говорит, что он сберегает, сохранит то, что он отдал. Причем и сохранит это несколько раз. Приобретет это несколько раз больше того, что он отдал Богу. Когда я пришел к Богу, я думал, что я такую жертву сделал себе. Больше не буду танцевать по ночам, больше не буду... Но слушайте, такую жизнь приобрел, что я даже не мечтал, что такое есть вообще. Даже когда, вы знаете, что дьявол делает? Даже когда вы уже пришли к Богу, он начинает вам давать воспоминания о прошлом. Как вам было хорошо там с дьяволом, с грехом. А он вам не напомнит, как вам было ужасно в то же самое время. Он только напомнит хорошее половину, то есть светлое такое страницы. А как вы мучились, он вам это не подскажет. Дьявол лжец, но Бог есть истина. Библия говорит, вы познаете истину, и истина сделает вас свободными. Поэтому вообще, кто мы такие, чтобы стараться сберечь свою жизнь от Бога? Слушай, тот, кого Бог не сбережет, не сохранит, тот не может себя сохранить или сберечь. Бог. Он есть наша защита. Благодаря Ему мы живем. Благодаря Ему мы трудимся. Благодаря Ему мы существуем. Благодаря Ему мы есть, кто мы есть. Если Он снимет свою руку, свою поддержку, свою охрану, мы становимся с вами рис, то есть песок. С рук будем выливаться с рук. Высыпаться будем. Просто вообще никто. Как песок с рук высыпался. Но он держит нас целым. Он держит нас крепким. Он держит нас способными. Вот почему 27 стих говорит, 26 стих говорит, какая польза человеку, если он приобретет весь мир, а душе своей повредит? Какая польза человеку? Какая польза человеку, если он приобретет весь мир, а душе своей повредит? Или какой выкуп даст человек за душу свою? Дорогой брат и сестра,
То, что самая большая ценность, то, что мы приобрели, это спасение нашей души. Если мы уже спасены, если наша душа спасена, то, братья и сестры, мы спасены, а мы счастливы. Благодаря этому стиху я пришел к Богу. Может быть, кто-то знает мою историю, может быть, кто-то не знает. Даже недавно, позавчера или что-то, я смотрел BBC по телевизору, и там показывали интервью одного нашего министра иностранных дел Нигерии. И этот министр иностранных дел, бывший наш, он приезжал к нам домой, когда я был маленьким, 6 лет. Он был с моим старшим братом. Мой старший брат был его начальником. А он был его заместителем, он приезжал с ним домой и сидели у нас дома. И когда я был маленький, наш старший брат уже, он был один из самых молодой доктором наук у нас в стране. И он возглавлял Института международного отношения в нашей стране. И дома это большие деньги, большие образование, большие деньги на Западе. Капиталистическая система. Не как здесь, что профессор получает 120 рублей. Это не то, это другая система. Короче. И когда я рос родителями, и благодаря этим нашим братьям, которые там были, еще одна сестра, которая была как миллионерша. И она была бизнесменка и богаче, чем этих людей, которые были в министерстве. Мы не работали. Они сказали, не работайте. Зачем вам работать, если Бог поставит нас так высоко? Мы получали, меня возили в школу на машине и так далее. И вы знаете, что случилось? Мы не знали Бога, мы не знали, мы только жили как все. Вы знаете, что случилось? За полгода один брат работал, он возглавлял этого института международного отношения, другой брат работал в министерстве, секретаря Министерства экономики нашей страны. Другая сестра, третья, она была богаче всей. Она тогда варила с миллиона наших денег. И вы знаете, за полгода они все погибли. 3 человека. И самая популярная газета в нашей стране, с первой страницы написано, что это проклятие или трагедия, или просто трагедия. Что это трагедия или просто, что это проклятие или просто трагедия. Газеты печатали это. И знаете, остальные мы были маленькие, в школе еще были. А они уже были такие. Знаете, за короткое время наша мама вообще получила инфаркт. Вообще 2 года не могла стать с постели. Вообще я был маленьким, 6 лет. И старший, самый, который был, может быть, 16 лет. 7 было тогда. И вы знаете, и мы были маленькие. Никто не мог платить за наше образование, потому что все начали убегать даже от нас. Потому что люди начали называть нашу маму, колдуны. Что она, наверное, убила своих детей. Знаете, мы дошли до такого, мы раньше, которые даже не работали. Чтобы я мог закончить образование, школу, потому что все платное. Мне надо было ходить в пустыне, лес, чтобы собирать фрукты и продавать их на выходные, чтобы потом платить за учебу. И не только лес, и трава, деревья, рубить и продавать. Утром мы собираем деревья, продаем, потом идем в школу. Это было такое мучение. Я думал, я не вижу. Это было такое посрамление. И вы знаете, мои братья, которые были в школе, их исключили. И там был один парень мальчик, который, он не верующий, но он знал этот стих. И мой брат был такой шумный. И он был такой крутой. Он был умный очень, отличником. Никогда не получил 4. Но он одновременно был гордым и шумным, потому что у него богатство. И вы знаете, этот парень начал говорить ему, слушай, ты имел все вчера, теперь вообще ничего не имеешь. Тебя выгоняют из школы. И этот парень всегда доставлял моего брата и говорил ему, потому что он еще учился после этой трагедии. То есть год или 2, и деньги, которые были, мы учились. А потом через 2 года, когда не было продолжения, все закончилось. Но когда он учился за эти 2 года, тот всегда говорил ему, слушай, что пользу человеку? Какая польза человеку, если он приобретет весь мир и потеряет душу свою? Что с вами случилось? И мой брат не понимал это. Но он говорит, что пользу человеку? Какая польза?
что он приобрел весь мир и потеряет душу твою. Вот, вы были все, и вы никто теперь. И когда моего брата уже исключили из школы, он вернулся домой и всегда плакал. И когда плачет, люди подходят к нему и говорят, что, а он говорит эти слова, что пользу человеку. Он отец самоубийством закончит. И говорит, что пользу человеку, если приобретет весь мир и свою жизнь повредит, свою душу повредит, что пользу человеку. И поэтому он говорит, мне не стоит жизнь, я совершу самоубийство. Но я был маленьким, я даже не понимаю, что такое самоубийство. Но я слышал все это, и я запомнил этот стих, всю жизнь, не уходила, потому что я помню, что я думал, что из-за этого стиха, из-за того, что мы не знали этого стиха, мы потеряли все. Что пользу человеку, что имело все, и жизнь свою, душу свою. Мы не позаботили о своей душе. Мы даже не знали, что есть такие церкви. Вообще, мы родились в церкви, ставили свечки, всю жизнь ходили. Но не знали, что есть вообще живой Бог. Пока не потеряли все. И я не забил, я не могу забыть этот стих никогда в жизни. Но что пользу человеку, что приобрел весь мир и душу свою погиб. И я говорю, почему так случилось с нами? Действительно, что пользу? Я не знал, как это, что делать с этим стихом. Я даже не знал, что это из Библии. Я просто слышал это. А потом, когда я слышал Евангелие, я пришел к Богу. Я говорю, слава тебе, Господь, что ты привел нас к себе. Действительно, что пользу человеку, если он приобретет весь мир и свою душу повредит. Слушай, позаботься о твоей душе. Это не стоит. И такая катастрофа, которая с нами случилась, это была в материальном плане. Это ничего. Теперь мы уже люди опять. Потому что мы пришли к Богу. Бог нашел нас. Но это вообще нонсенс. Сравнение, вы знаете с чем? Это нонсенс, сравнение с духовным миром. На небе, в духовном мире, это то же самое так будет. Но такой конфуз для многих людей. Они думают, что я все делал, я приобрел здание, я профессор, я академик, я то, я другое. Хорошо. Но когда ты предстанешь перед Богом в страшном суде, тогда это слово звучит, что пользу человеку, если он приобретет весь мир, а свою душу повредит. Ты все образовал, не получил для интеллекта, деньги получил для материальной жизни, но ты не позаботишься о своей душе. А как позаботиться о душе? Только посредством Слова Божьего. Матфея 4:4 говорит, что, как там написано? Не хлебом одним жить человек будет, но также всяким словом, которое исходит из уст Божьих. Потому что, чтобы человек жил, он должен жить материально и духовно. Он должен жить и духовно тоже. Поэтому, если человек не живет в душе духовно, он не кормит, не позаботится о своей душе, он не живет, он существует. Вы слушаете меня? Он не живет, он существует. Отсюда последствия всякие страшные. Поэтому, что пользу человеку? Приобретет весь мир и свою душу потеряет. Дорогой мой, прими твое решение сегодня, что в любом случае, даже если ты станешь бедным, как церковная крыса. Прими твое твердое решение, что на свою душу ты это абсолютно железно твердо, что это ты уже не потеряешь. Даже если тебе останется, никогда это не будет, потому что Бог своих людей, позор не отдает своих детей. Но даже если тебе станет так плохо, что ты будешь спать на улице и ночевать там, слушай, прими решение, что на душа твоя потерять ты не будешь. Скажи просто Богу и самому себе, что даже если я приобрету весь мир, но я не буду из тех, которые приобретут весь мир и потеряют свою душу. Я приобрету весь мир, все то, что можно будет, и я еще сохраню свою жизнь. Вы знаете, когда я был студентом в университете, я был отличником, и я верю тоже, что если вы студенты, вы должны быть отличником. Вы должны быть самые лучшие. Если вы бизнесмены, вы должны быть самые лучшие там, в этом бизнесе. Я верю, что мы призваны быть лучшими там, где Бог нас ставит. Аминь. Почему? Потому что мы имеем право. После того, как мы уже приобрели свою душу, тогда нам разрешено приобрести весь мир. Но что толку приобрести весь мир, когда твоя душа ты все равно потеряешь? Вы понимаете меня? Это то же самое с женщинами. Кто там мне говорит, женщины, христиане не должны краситься и так далее. Я говорю, кто сказал?
Потому что Библия говорит, что должна быть внутренняя красота. Я говорю правильно. Но когда человек уже покаялся, у него уже есть внутренняя красота. Тем более она должна быть соответственно внаружи. Но это беда человеку, когда она, допустим, снаружи все красилось, а внутри вообще голый, пусто, гниет, короче. Это тогда уже беда. Вот, люди, которые не знают Бога, они не позаботились о своей душе, это они не имеют права позаботиться быть красивым внутри, потому что это не соответствует. Но мы с вами уже спасены внутри. Наша внешность должна соответствовать. Вот почему я верю, что все христиане должны лучше себя одеваться в церковь, особенно когда вы сюда приходите. Я шучу, но все равно хорошо. Аминь. То есть, что пользу человеку. Если кто хочет следовать за Иисусом, пускай возьмет крест свой и отвергнет себя и следует за ним. Таким образом мы сохраняем свою душу. Вы слушаете меня? Только таким образом мы сберегаем свою душу. Почему? Кто хочет потерять, сохранить свою жизнь. То что делает? Кто хочет сохранить свою жизнь, что он делает? Он теряет ее. А тот, кто хочет сохранить, тот, кто хочет терять ради Бога, свою жизнь, то, что приобретает. Давайте преклоним нашу голову. Группа прославления. Давайте будем молиться. Скоро будет свадьба. Но давайте поговорим с Богом. Скажем: Господь, я благодарю Тебя за это слово. Я не хочу сам по себе сохранить себя или сберечь себя от Тебя или свою жизнь от Тебя. Я отдаю свою жизнь Тебе. Я отдаю свою жизнь Тебе, Господь. И я прошу, Господь, чтобы Ты не вернул 10 раз больше. Все то, что Ты мне дал, Господь, от Тебя, Господь. Я отдаю Тебе своих детей. Я отдаю Тебе свою семью. Я отдаю Тебе свою работу. Я отдаю Тебе свою жизнь. Я отдаю Тебе, Господь, все то, что Ты мне дал. Поговори с Богом. Своими словами. Поговори с Богом. Пообщайся с Ним. Попроси, чтобы Господь взял твою жизнь и все то, что у тебя есть, чтобы Он взял контроль над тобой, над своей жизнью, чтобы ты мог прославить Его в твоей жизни во всем. Поговорите с Господом. Кто хочет следовать за Богом, за Иисусом, написано, пускай отвергнет себя. Скажи Богу: Господь, я отвергаю своего я. Я отвергаю себя, я ставлю Тебя на первом месте. Ты, Господь, будь на первом месте. Будь первым в моей жизни, Господь. Я прошу Тебя, будь первым. Будь на первом месте. Я отвергаю своего я. Сядь на троне, Господь. Будь господином моей жизни, Господь. Сядь на троне моего сердца. Господь, руководи мною. Веди меня, Господь. Руководствуй мною, Господь. Я хочу следовать за Тобою, поступать, как Ты поступаешь, подражать Тебе, Господь, во всем. Быть такой, как Ты, Иисус. Написано: ибо какая польза человеку, если он приобретет весь мир, а душе своей подвредит. Скажи Богу: Господь, я не буду потерять свою душу. Я не потеряю свою душу ни в любом случае, ни в ком случае, Господь. Я хочу, чтобы Ты мне помог, чтобы никогда не отойти от Тебя, чтобы сохранить свою жизнь во Христе Иисусе. Господь, мы благодарим Тебя за это слово. Мы просим Тебя, Господь, чтобы Ты проговорил нам. Яви свою благодать нам. Спаси нашу душу. Мы отдаем все Тебе, Господь, ибо все от Тебя. Возьми нашу жизнь во имя Иисуса Христа. Аминь. Слава Господу.